Дуб и рябинка. На краю леса рос большой, могучий и крепкий дуб. Ему было целых 100 лет, и он уже давно забыл о своем детстве, о своем далеком прошлом. Каждый день он смотрел на небо и думал: какое красивое это голубое небо! Когда он смотрел на солнце, он думал: как прекрасно это солнышко! Оно приятно греет. Когда он смотрел на птиц, пчел и комариков, на всех, кто пролетал мимо, он думал: ах, как прекрасен мир! Он мог только думать. Дуб всегда смотрел только вверх и по сторонам и не заметил, как совсем рядом выросло деревце. Оно совсем не было похоже на дуб. Листочки у него были какие-то необыкновенные. Но примечательно было другое. На нем росли розовые ягодки, собранные будто в корзинку. Когда ветер дул со стороны деревца, оно наклонялось в сторону дуба и старалось своими ветками дотянуться до ветвей дуба. Листочки этого деревца были нежные и ласковые, и дубу их прикосновения даже очень нравились. Вдруг дуб услышал: Ты такой могучий, сильный и высокий. Тебе уже 100 лет, но почему ты одинокий? Пустому ветру твои листья вторят, а ветки в грусти вечно стонут. Эти слова впервые в жизни зародили в душе дуба странное чувство. Когда он смотрел на деревце, его ветки просто трепетали, как перышки. Ему хотелось протянуть к деревцу свои ветки. Вдруг дуб неожиданно для себя заговорил: Да, я могучий, сильный и высокий. 100 лет уже, но я теперь не одинокий. Влюблен я каждой веткой и листочком, рябинушка моя, слуга я твой покорный. Застонала рябинка, ведь она-то уже давно любила этот дуб. Только он совсем ее не замечал. Но теперь он увидел ее, увидел во всей красе. Она хотела протянуть свои ветки к дубу, но в этот день была безветренная погода. Листочки на дереве оставались неподвижными. Дуб тоже хотел наклонить свои ветки в сторону рябинки, но за 100 лет жизни они совсем задубели и не сгибались. Тогда рябинка заплакала, и дуб услышал ее печальный голос: Если б я, рябина, к дубу перебралась, тонкими ветвями я б к нему прижалась, я б тогда не стала гнуться и ломаться, я б слова любви целый век шептала. Но вдруг подул ветерочек, потом сильнее и сильнее, и рябинка смогла наклониться к дубу, ведь она была очень тонкой и легко могла прикоснуться к веткам и листьям дуба. Дуб снова затрепетал от волнения. Он был рад тому, что уже умел говорить. Целый день перешептывались они и болтали. Им с этого дня не было одиноко. Они были рядом и летом, и осенью, и зимой, и весной. Были рядом много-много лет.
Когда дубу исполнилось 200 лет, рядом росли уже детки, внуки и правнуки рябинки. Он радовался, глядя, как они растут. Они с любовью называли его дядя Дуб, а он их всех деточками. Жизнь продолжалась, а любовь была вечной.